Звать скрип 000. Заходим на вот эту карту. Ждем за... Мы загрузились. И вот внизу Теперь идем к вот этой машине. И пишем. И берете доску. И пишите. Напишите скрип 000. Пишите скрип. Там, короче, команда. И пропускаем 2, Это ты там? 3 раза. И пишем 0. И опять. А ты против кого? Пишем 0. И через команду? нужно 3 раза. И 0. Через команду кто там был? Алмайни? 0. И ждете кидайте, ждете полчаса. И тогда призовется скрип 000.